дорогие друзья! Каникулы продолжаются, и мы снова сегодня вместе будем петь. А споем мы с вами песенку, которой уже более 100 лет. Представляете, она была написана в самом начале 20 века и стала самой-самой популярной песней в Новый год. И называется она «В лесу родилась елочка». Давайте споем ее сначала вместе с нашими девочками. Так как эта песенка очень популярна, мы будем с вами петь сразу по целому куплету. Договорились? Итак, начинаем первый куплет. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом. Отлично! Тогда давайте споем ее вместе с нашими певицами. В лесу родилась елочка. Отлично справились мы с первым куплетом. И теперь послушайте и вспомните второй куплет, хотя наверняка вы его знаете. Метель ей пела песенку, спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Вспомнили слова? Отлично! Девочки вам помогут, если вдруг вы их забудете. 3, 4. Метель ей пела песенку. Настало время третьего куплета. Трусишка зайка серенький под елочкой скакал. Порою волк сердитый, волк рысцою пробегал. И как обычно, сначала вы послушайте, как я пою третий куплет, а потом споете его вместе с девчонками. Трусишка зайка серенький под елочкой скакал.
рекою волк сердитый, волк крысою пробегал. Порою волк сердитый, волк крысою пробегал. А теперь все вместе. Трусишка, зайка, серенький. Трусишка, зайка, серенький, под елочкой скакал. Порою волк сердитый, волк крысою пробегал. Порою волк сердитый, волк крысою пробегал. Молодцы! А теперь остался нам самый последний куплет. И вот она нарядная, на праздник нам пришла. И много-много радости детишкам принесла. И много-много радости детишкам принесла. Сначала четвертый куплет спою я, а потом снова повторим его вместе. И вот она нарядная на праздник к нам пришла, и много-много радости детишкам принесла, и много-много радости детишкам принесла. Запомнили? Тогда с хорошим новогодним настроением поем его все вместе. И вот она нарядная на праздник к нам пришла, и много-много радости детишкам принесла, и много-много радости детишкам принесла. Как здорово, что мы вспомнили эту замечательную песенку от начала до конца. И давайте еще разок споем ее вместе. Внизу родилась елочка.